на в городе Изюмин составило 7 человек. Ну, как бы более, так сказать, еще красноречивая эта цифра, если добавить задачу еще район 6 человек, вот 13 человек в 2013 году. Для сравнения, в 2012 году а был один погибший. И, наверное, если сравнивать тоже, как бы в целом, в Харьковской области, количество погибших в целом снижено. Такой большой район, как Харьковский район, там вот только 6 человек погибло на пожаре. Некоторые там называть я их не буду, там 5-3, а в основном их целых несколько, полнолуночьих, тоже и Поэтому здесь, как бы, мы с другой стороны, как бы, отмечены. Ну, в связи с этим, я, наверное, просто случайно хотел бы нацелить всех присутствующих руководителей, прежде всего, руководителей жилищно-коммунального хозяйства, сферы жилищно-коммунального хозяйства, здравоохранения, культуры, образования, необходимостью проведения соответствующей массовой разрешительной работы не, так, не только среди работающих персонала, но и среди проживающих граждан на территории наших э, квартальных комитетов, микрорайонов города, с тем, чтобы максимально охватить всех буквально проживающих и доведение этой информации с целью предупреждения